С вами Женя Власова и программа «Леди Land. Ваш источник хорошего настроения. Сегодня мы узнаем звездные рецепты управления гневом и бурными чувствами. Даже увидим, как их направить в нужное русло, чтобы никто не пострадал. А также мы будем заряжаться исключительно позитивными эмоциями от общения с гостем программы телеведущим Вадимом Ярошенко. Вадим Ярошенко, телеведучий з серцем рокера. Народився у місті Суми. Там же й започаткував власний гурт Майя. Пізніше вирішив змінити професію музиканта на більш перспективну роботу діджея, радіо та телеведучого. Неодружений обожнює живу музику. Вадим, Вадім доброутра. Я думаю, що достаточно часто говориш іменно добре утро, чим добрий вечір», тому що нас ж ведущий програми Морген». Как тебе вот встается, вот так вот рано встаешь, ты завтракаешь э, или не успеваешь? Э, что, как вот начинается твое утро, расскажи нам. Сразу столько вопросов, но я, в свою очередь, хочу поздороваться тоже со всеми. и э, Сделать комплимент э, великолепной хозяйке Жене Власовой, сказать, что у тебя очень уютно в доме. Мне очень приятно. На самом деле, то, что я видел в кадре, так оно и есть. Ну, а по поводу того, что я ем... Я питаюсь овсянкой. Хорошо, значит, завтракаешь ты овсянкой. А, твоя жизнь а, такая же постная, как овсянка? Или все-таки она у тебя очень такая разнообразная? Ты Можешь затусить хорошо в клубе, потом после этого встать на программу. Вот это твой стиль э, жизни. Женя же близнец. Я, я, я такой переменчивый. Ух я, весь, ты. я весь такой, э, как это, неуравновешенный, на самом деле. А, во мне хватает всего. И без своих демонов, вот, в принципе, как в любом человеке, да, вот надо их Но, просто да. и Но У кого, что понимаешь, побеждают? У кого-то вот, как это, ангел побеждает, у кого-то что-то плохое побеждает. А -а -а. У тебя чего больше? Хочешь, я тебе расскажу по этому поводу притчу. Давай. А, друзья, вам тоже будет интересно, наверняка, может быть, кто-то из вас знает. Старый индейец учит своего маленького сына а, и рассказывает, что в каждом человеке борется два волка: так. зло и добро. А, ну, так внук, сын слушает и говорит: а ну и такая, как, какой волк побеждает в результате? Побеждает тот, которого ты кормишь. Красиво, Да, правда? слушай, красиво. Слушай, а главное коротко. Ты же обладатель красивого голоса, харизматичная личность. Ты оказывается еще плюс ко всему певец. А, почему не продолжил? А, почему именно ушел а, ведущие, телеведущие, радиоведущие? Да? А, притом, При том, слава богу, все твои проекты они успешные. На них приятно смотреть и слушать, это приятно, да? Ну, это все то, что ты делаешь. А, но все-таки Пит ты перестал. Да, пока что? Или вообще что? Ну, я приехал в Киев изначально продвигать свою музыку, да? да. А, когда здесь позвал мэтров. А он... мэтры кто? А... Ага, я, кажется, Нет. знаю. И Виталий Вову Климов. Был... А, Виталий Климов. Угу. Да, он послушал внимательно, сказал, что все хорошо, все отлично. Дело в том, что русский рок уехал, и последний вагон, в который запрыгнул Чиш. Хм. Уже все. Исчез за перекрестком. И как-то меня так это все загру... загрустило, загрузило. И я подумал, елки-палки, поехала домой. А потом думаю, да нет, останусь. И, наверное, что-то найду еще какой-то ход. просто не сдамся, да? Ты а такой потом, человек. А потом больше, да? начал просто выживать в этом городе. Потому что Киев на самом деле тоже очень жесткий. Он не сразу принимает. И если я не сделаю то, ради чего я приехал в Киев, вот сейчас все, все эти 10 лет, что я здесь нахожусь, я чувствую себя предателем, предателем своей мечты. Я предал свою мечту. Ты ск сказал только что такую интересную фразу, ты живешь э, с чувством предательства. Каково же с этим ощущением, что ты, в принципе, еще пока что не взял то, чего ради вообще приехал? да? Э, это же стресс. Как ты борешься? Это же стресс. Ты же живешь, в принципе, подсознательно в постоянном стрессовом состоянии. Я просто верю, что каждый человек, да, и ты, я, наши зрители, каждый в отдельности заточен под что-то. Угу. Вот знаешь, как понять... Мы стараемся, боремся, чтобы быть удачливыми в любви, в отношениях. Я верующий человек. Я думаю, что Бог в это время, допустим, заботится о твоей карьере, а ты в это время хочешь любви. Ты угу. хочешь заниматься карьерой, Бог тебе в это время помогает с любовью. И так далее, и так далее. Несовпадение Божьего промысла и твоих желаний – это я самая это сам большая ничего. проблема. Да. И ты знаешь, когда у тебя хорошо все получается? Тогда, когда проведение и твое желание совпадает. Я, я понял, что в этой жизни нужно держать вот хвост, нос по ветру и понимать, куда, куда сейчас тебя направляет Творец. И ты знаешь, mm -hmm. очень просто. Это очень просто выявить. Вот то, что тебе сейчас дается, и дается без труда, легко. Я скажу так, вот если брать вехи, да, мои там успехи, в том mm -hmm. числе, я не могу похвастаться, как некоторые люди, когда смотришь интервью, рассказывают. Я там добивался, старался. Ребят, настолько все легко далось. Вот честно, я не то, чтобы баловень судьбы, но я не приложил огромных каких-то титанических усилий. Все давалось очень легко. Спортом ты занимаешься? Спортом занимаюсь. Каким? Хожу в спортзал. Вот, вот для чего спорт? ты занимаешься спортом? Чтобы быть красивым, Чтобы ты очень себя. видный. А для самочувствия ты хорошего? знаешь, я по состоянию здоровья, вот как-то так, да, был ближе к интеллигенции. Это что значит? Это значит такое вот, ручки худенькие, грудь впалая. Да что? Такое горбатенькое. не скажешь, такой крепенький. Да, да, да. Вот такое вот было. И потом, когда я узнал однажды, что увидел, что оказывается, можно изменить то, что тебе вот как-то дано вроде бы природы, да, это можно изменить без всяких там хирургических вмешательств. Просто пойди в спортзал. Вадим, скажи мне, пожалуйста, вот если с тобой рядом женщина, которая... Поет. Ну, возможно, которая поет, но она вдруг вот являлась бы. Это мы образно, да? Сейчас мне интересно твое мнение. Более успешная, чем ты, в своем деле, в своей работе. Пусть она даже художник, пусть она занимается. Но все-таки должна быть какая-то статусная профессия, безусловно, и она успешнее, чем ты. Она зарабатывает, образно говоря, больше, чем ты. Ты это переживал бы или относился бы? Вот как очень может быть, наших мужчин, как к этому правильно относиться? Может, ты относишься к тем самым 99% банальных мужчин, которые очень тяжело это переживают? А я отношусь, не знаю, к какому там проценту и количеству мужчин. Я, мне близ, близка теория Гоши. Он же Гога, да. он же Жора, который сказал, что женщина не он может же Гога, зарабатывать. Он может? Да, не может. Не может зарабатывать больше мужчины. Но ты помнишь, чем вообще, в принципе, закончился? Ну, ну Костя да? за не верит, но работа ну, я к тому же веду. Вот к какому он проценту относится? Вот как к, к обычному, абсолютно банальному, самонадеянному, глупому. На самом деле не может у глупого человека все хорошо закончиться. Вот ремейк э, в отношениях вообще может присутствовать? Ты можешь вернуться к прошедшим э, отношениям? Женщин может. У вас все очень по-странному. Мне у меня ага. очень, мне очень не ну так, ну мы, мы с разных планет, тут это даже не обсуждается. То есть так, значит, да? Абсолютно разные. Но это, это же, в принципе, исторически нормально сложилось все. Да, да, че, я не говорю даже про историю, там, исчисляющуюся там веками. Ребята, ну не может одинаково думать человек, которому заплетают косички и которого э, учат краситься, и, и человек, который сбивает коленки, ему батя говорит: Молодец, сынок! Но чисто в человеческих каких-то моментах могут быть мужчина и женщина одинаковые, правильно? Измена это человеческий фактор или мужской или женский фактор? Измена? Он, мне кажется, не имеет гендерного отличия. Он, он свойственно обоим полам. И я здесь не очень не нравится, когда женщины придумали. То есть и это так плохое качество человеческое. Это правильно? индивидуально, это очень индивидуально. И он бесполый. Ну, да, то есть, но ну, ты считаешь, что это плохое качество? Знаешь, Женя, здесь надо копать глубже. Дальше идти. Я вот о любви можно? К нужно. Вот кто придумал этот негодяй, что любовь вечна? Вот это самое большое заблуждение, из-за чего страдают все пороговно просто. Слушай, так что значит, любовь... У меня все нормально. Любовь в да? жизни. Любовь априори не может быть вечной. Это выдумка поэтов. Это, это какой-то писак, как когда-то придумал ради красивого словца. Потом этот флаг подхватили, понесли, придумали, и люди страдают, потому что они не готовы к тому, что отношения заканчиваются. Видишь, что это любовь ваза? Заканчивается. К этому относиться нужно философски. О, oh мой Видишь, что это ваза. Да? Мне так хочется сейчас одеть тебе на голову. Я, я считаю все-таки, что любовь вечна. Не, ребята, если кто-то хочет в это, я уже не о другом говорю. Я о гуманизме говорю. Вот ты знаешь, если бы люди... Она... Гуманной, не нет, да, в ну, не любовь. Дока... Женя, относиться нужно по-другому, на самом деле. Ты оправ... можешь оправдать вот такой вот поступок, что вот у мужчин механически, понимаешь, и там может что-то сработать, а вот э, у женщин нет, потому что мы более духовное создание. Не могу, Женя, оправдать. Я никак, и сейчас, возможно, мои э, коллеги и мужчины бросят в меня камень. Я... Это я... женщины я... как раз Спасибо большое, дорогие женщины. Я реально считаю, что это, это личное, индивидуальное извращение Невоспитанность, некультурность человека, если если он идет на этот поступок и оправдывает это какими-то своими первичными половинами, половыми признаками, признаками и принадлежностью к, только к мужскому полу, что так у мужиков, опять-таки, это же просто придумано. Внедрено в массы. Кто-то сказал: женат? Я не женат. У тебя есть девушка. А, ты знаешь, меня настолько глубоко и сильно любила одна женщина, что она вышла замуж за другого, чтобы она пожалела меня. Женька, измена это на самом деле первый значок того, что да нет любви, просто, ребята, она закончилась. Не мучайтесь друг друга, разойдитесь просто. Я к чему говорю? И начал говорить, что любовь не вечна, а заканчивается. Вот будьте благодарны за тот период времени. Пусть это будет один день, пусть это будет у кого-то три месяца, у кого-то годы. Да слава Богу, скажите спасибо, что вы друг другу подарили радость и сумеете вовремя просто перестать причинять друг другу боль. Вот да. и все. Относиться нужно Согласна. к этому. Не нужно ее тянуть, этот рюкзак. Надо же по жизни быть любить друг друга, да, родная? И погнали нет. до смерти. И друг друга ненавидят, и домой идти не хочешь, думаешь, господи Боже мой, вот это я против вот этого. Я считаю, что нужно быть благодарным за каждый день, за каждый час. И если это заканчивается просто, ну уйди и все, и, и не будет тогда вопроса изменять, не изменять, да не будет, не, невозможно изменять, если ты любишь. Невозможно Слушай, мы вот, допустим, я, я не буду спрашивать у тебя, сколько тебе лет Но я, допустим, уже достаточно взрослая, а, ну и еще ребенок, как говорится Но уже опыт Я вырос на твоих песнях Зараза, не вреди, ты сиди, носи, держи такие же. Я посидел 25, кстати, это у меня Так, ты меня сейчас опять заставишь сказать, сколько мне Мне 33 года, я не про то хотела сказать Ну, сколько тебе лет? А я не скажу А что ты краснодеян? А я умнее просто Тю, а что здесь такого? Мадонна всем рассказывает, Смотрите, сколько ей лет. Смотрите, то, то, что я старше, ее даже не интересует. А то, что я умнее, она пропустила вообще мимо ушей. Какая у вас интересная логика. Логика да. женская, видишь, но все-таки существует. Вот ты должна была обидеться на Ха, то. Ха, зато видишь, а говорите, у нас нет логики. А ведь есть. Отсутствие ее, да? Ну смотри, как интересно. Ты вообще не обиделся на то, что я, я, сказал, что я умнее тебя. Добрый. Я хотела у тебя узнать по поводу того, вот, вот, можешь ты взорваться, да, вот если какая-то ситуация такая вот складывается, ну вот, ну просто, ну все, уже ты понимаешь, ну терпеть ты не можешь. Даешь волю своим эмоциям или ты их успокаиваешь? Со мной непонятно, очень тяжело людям, которые со мной, там, тем же самым девушкам, потому что я очень долго спускаю на тормоза и не реагирую. Меня вывести очень тяжело из себя. Но потом мне как-то, вот я не знаю, как это происходит. Вот, знаешь, на 20-й попытке вот как-то вот, вот все, что накопилось, вот Ты можешь, да, излить? Может ливануться, конечно. Mm -hmm. там... Это, кстати, хорошо на самом-то деле. Не очень хорошо. Как Но говорил вот... Шрек, не надо держать в себе. Меня понимаешь? спасает то, что все заканчивается на 19-й. И до 20-й часто мы не доходим. Знаешь, мы этот же вопрос адресовали нашим популярным артистам. Оказывается, мало кто может назвать себя терпеливым. И в какой-то момент каждый из нас может оказаться на грани взрыва. Что делать, чтобы научиться управлять своими эмоциями и не позволять гнев брать вверх над собой? Ответы на эти вопросы и своеобразные рецепты от украинских звезд. Мы услышим прямо вот с Вадимом, вот, вот сейчас так. М -м -м. Выдохнем. <свес> <свес> Дай мне, Боже, не убить ее. Розбити що небудь. Тарілку, чашку, вазу нарешті полегшає. Там, де є місце гніву, завжди панує руїна та хаос. І якщо ви досі не приборкали почуття люті, краще розбити сервіс, ніж руйнувати себе зсередини. Кричу, висказую все, що я думаю по цьому поводу. Могу. Е... там сдержаться, если нужно, если нельзя высказывать. И потом я прихожу домой и беру первые попавшиеся вещи, которые мне попадаются под руку, я их бросаю об стены, я просто выплескиваю эту энергетику, чтобы, скажем, не оставалась она внутри. Летит бывает иногда стул куда-то, вот. но не в людей, конечно, в стены. Если нужен какой-то выход энергии, я его кидаю на вещи, но не на людей. Якщо у напади гниву вы поводы саме самый так час звернутися до професіоналів. я честно говоря начинаю дышать ну, то есть все это все в порядке это просто вымышленно, это все хорошо не нужно портить себе день который только начался вот я себе повторяю это и как-то попускаем Не нужно чтобы окружающие люди от этого страдали лучше пойти к психологу потратить лишних гривен и как бы заняться собой. Повірте, ви почнете робити успіхи. Шлях до спокою буде нелегким і рівновага відновиться не одразу. Еріка, як початківець у боротьбі з гнівом, радить почати з простої, але ефективної практики фізичного відведення гніву. Я скажу, що роблю я. Я присідаю 10 разів, ну, тобто, зараз не присяду, ну проблема. И так 10 раз, когда я размешу все уже. А то там просто кричу. Для этого в и надо ездить в лес раз в полтора хотя бы. И просто кричать. Либо найдите себе игрушку для битья. Либо, что советуют многие психологи, да, не только в нашей стране. Вот, например, китайцы там совершенно спокойным образом ставят куклу своего начальника в офисе. И все подходят ему, дают пинок. Знижуйте напругу. Это порада людям с очень потужною энергетикой. Бо что после скандала за участие сильных духом людей реальность может кардинально измениться. Ну, свого часу, коли у мене починалося подружнє життя, і ми з дружиною двоє темпераментних людей. То коли ми давали волю своїм темпераментам, то все навколо руйнувалося. Просто навіть от вибивали пробки, лопалися лампочки, і це не жарти. Тобто, там у мене там не заводилась машина, взагалі, із вихлопної труби там якісь постріли бабахали. Той час, як лава у вулкані піднімається, краще завмерти і нічого не робити. Якщо ти вже щось відчуваєш, щоб це не переростало в дію, тобто не, не давати волі словам, рукам, тобто е е контролювати емоцію і її якось е зглажувати, заспокоювати. Якщо вже зовсім не сила терпіти, поморочте мозок незнайомцям. На перших етапах наближення до гармонії, Всесвіт вам це пробачить. Я люблю э, нервы себе потрепать, другим потрепать, чтобы все ходили растрепанные. Э, э, гневом можно руководить, и я сейчас этому учусь. Но ну, наступили тебе на ногу случайно, когда ты загружала в огромную тележку то, что ты купила в супермаркете. Окей, ты можешь сказать человеку, что тебе это было неприятно, но откуда ты знаешь, как он отреагирует? Может, он покроет тебя нежным слоем шоколада, и ты уйдешь домой в этом шоколаде. И что? И э, соревноваться с ним дальше, кто может круче кого, как загнобить, это не самый лучший вид спорта. И все же повага до права иншой людины. ты так, как она вважает, сприяє зменшенню гневливости. Зараз у персоналу Нального мозкоправу нікого не здивувати, але далеко не всім доступна така розкіш. І Американці розробили спеціальну державну програму, що навчить громадян керувати своїм гнівом. Вкрай буйних до проходження таких курсів можуть навіть примусити у судовому порядку. Для предотвращения дальніших срывов вы ви должны будете пройти двадцяти часовий курс терапії по управлінню гневом. Є сість несколько способів занятися, например, упоркай. Второе, побежать в тренажерный зал, тягать что-то. Третье, заняться любовью. Выбирайте, что вам больше всего подходит. Сегодня проще жить с терпением. С... Вот терпение – хорошее слово. Вот я научился терпеть. Раньше этого не мог научиться, поэтому был гнев. Я избавился от страсти, от гнева и стало жить намного легче и прикольнее. Одним словом, розвивайте в собі протилежні гніву емоції, милосердя, людяність, співчуття та терпіння. І дотримуйтеся простої поради, добряка і лімітька. Это как в том анекдоте. а чтобы не напрягаться, в... вернее, не як ви розслабляєтеся? А я не напрягаюсь. Вот это тобто тоже хороше, то есть такое старая старе... присказка. Что можно вот -вот простить людям? Что можно не про что, вернее, нельзя простить? Вот какие-то есть такие вот аспекты жизненные? Что вот у тебя вот в жизни? Жень, знаешь, вот, в принципе, давно живу и очень внимательно. Простить можно очень многое. И, ну... Как говорится, не суди, не судим будешь, да? Uh -huh. Но я тебе хочу сказать, если уже как-то применять на бытовую так, чтобы эта информация, которую мы сейчас произнесем, была применима, кем-то, возможно, в жизни помогла, я скажу так. Я понимаю, когда люди экономят деньги, когда они жалеют свои средства материальные, но я отказываюсь понимать, когда жалеют теплое слово, добрую эмоцию, тот же самый комплимент. У резника, да, было: скупимся на любовь, скупимся. Uh -huh. И только в час последним близким несем цветы. Вот очень жуткая ситуация. На самом деле, вот непонятно, почему люди экономят себя. Опять-таки, возвращая, мы с тобой как, как ни крути, когда находишься в компании красивой девушки. Невозможно говорить о, об автомобилях, все равно возвращаешься на тему любви. Вот то же самое. Вот здесь вот не нужно экономить, почему-то все так боятся своих пораненных сердец. Своих э, разорванных душ. Ты знаешь, здесь, ребята, здесь, как у ящерицы, от, от, все заживет. Все, э, мы так сделаны Богом, что все восстанавливается, куда все и девается. Вспомните, э, знаете, у меня, у меня очень мудрая мама, на самом деле. Ты знаешь, когда я переживаю, очень сильно бывают такие моменты. Она подходит и успокаивает меня с простыми словами. Она говорит: Вадик, скажи, вот через э, полгода тебе так же это будет больно? В голове так сразу: Нет. Он говорит, так что ты сейчас убиваешься? И как-то фук, и становится легче. И действительно. Есть какие-то любимые страны, вот куда ты любишь поехать, попутешествовать? С кем? Или ты относишься, слушай, мне так понравилось это выражение, не важно где ты, важно с кем ты. А? Скажи, звучит. Абсолютно с тобой согласен, но на самом деле э, в погоне за хорошими впечатлениями действительно ведь не важно. Ты помнишь прекрасно, как мы проводили когда-то там свои, свои юности, времена, вечера? Сейчас я вспомню. А, я юных. тебе напомню, клубов Но... не было, по да. большому счету. Ну, там было один-два таких вот... Нет, а когда твоя юность была, да, клубов извините, не было. У меня, кстати, уже когда я... моя юность была, клубы были. Знаешь, Но просто мы... ничего круче, чем вот те вот посиделки э -э с чаем, с гитарой под э аккомпанемент урчащего холодильника «Днепр». Извините за рекламу. Кстати, а я, я уже не знала, такие холодильники продолжают. И когда рядом сидели люди... Тебя с любили, радиоприемником или... маяк да практически вот с этим вот круче вот тех вот эмоций я не получал ну а по поводу путешествий ну под последнее последнее время там где я был в Мюнхене был ну а... как тебе ну, я его, в общем-то, и не посмотрел, потому что ездил на, на концерт Бон -Джови. И Я так знаешь, что. Ах ты! Звук, звук, ну приехал, ты же рокер, тебе же вся ситуация а -а -а -а. должна была очень впечатлить. Меня провели прямо а, в гримерку. Я не был готов к этой встрече. И когда появился Джон Бон и сказал Хай, how are you? Я сказал Файн, и упал в обморок, потому что, в принципе, я, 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 я уже выключился. Я не ожидал, что будет вот это вот. А еще и меня, у меня Джон Бон -Джови будет интересно. Как у меня дела? Ну, да? понятное дело, что это у них такой проходной вопрос. Но тем не менее, слушай, представляешь, ты на, как, вот на его песнях ты как раз вырос. И тут он тебе хай-ха ваю Конечно, я, то есть ты такие вот и взял и. Маленький, Упал? открытый, харизматичный. Джон Бон Джови лично пожал мне руку, спросил, как у меня дела. Класс. Потом, скорая, открыл глаза уже аэропорт. В общем, вот это весь мюнхен. По большому счету. Дорогие девушки, э -э, девочки, э -э, Леди, я вам желаю я действительно хочу пожелать вам встретить такого э -э, мужчину, как Вадим Ярошенко, потому что никто не идеален, безусловно, но сегодня у нас в гостях был один из лучших представителей мужского пола Вадим Ярошенко. Боже мой, девочки, никогда меня не встречайте и будете счастливы, и никто вам в жизни не испортит. Еще и самокритично. Вадим, я тебе очень прошу, ты можешь пожелать что-нибудь нашим девочкам и леди э, от себя, что-нибудь такое? Скажи, что ты думаешь вообще? Ну, просто хорошее пожелание. Чтобы нам было хорошо. А можно я прочитаю стихи? Вот, поскольку Конечно. мы все время говорили о любви. Да? У нас еще никто Маленький. не читал стихи. Пожалуйста, это, сделай это, это для нас. Это такой небольшой рубаи. На эту камеру, да? Да. да. А, стихи называются Фанера над Парижем. Я лечу куском фанеры, подо мной Париж ночной. У любви так много веры, а надежды никакой. Ну и пусть никто не скажет, Дескать, некрасиво жил. Пусть фанерой, но летал же, без надежды, но любил. Я вам всем желаю а, не думать и не париться о том, сколько отведено и сколько дано вашим отношениям. Просто будьте счастливы! Столько! сколько сможете. Вадим Ярошан. Женя Власова. Спасибо тебе огромное. Я не Бонджуви, конечно, но тоже...